Смешная жизнь грядет на склоне лет, в предчувствиях погромов и простуды. Купи себе какой-нибудь билет и уезжай куда-нибудь отсюда. Покуда, и пока еще есть шанс, прикинувшись ослом, спокойно, без эмоций и истерик, покинуть эту родину, где злой юнец ножом расписывает двери, где подрастает новая орда, и в подворотнях бродит ее призрак, и этот, извини меня, бардак ты называешь бедная отчизна, покуда не накрыла, милый друг, еще есть шанс. Ворча на Пенелопу отправиться куда-нибудь на юг, в какую-нибудь Южную Европу. Тебе осталось отчалить на причал, а мне осталось родине кричать в глухие уши эти злые строки. Чуть больше гитары можно дать мне сюда. Пока меня не раскусили, не сослали за можай, я на великую Россию гляжу с второго этажа. Я вижу всех пытливым оком, царя горохом, дурака и даже старенького бога, грустящего на облаках. Я вижу Рябу, Кукарачу и Достоевского в слезах. И алкоголиков на даче, в дремучих муромских лесах, поляков, что завел Сусанин Петра с усами на коне, Василия Ивановича с усами и даже муху на говне. Да, велика Россия, матерь, и вновь тобою обуян. Здесь на классической кровати грустит поэт, хотя бы я, усыпан пеплом и паршою в халате с бабского плеча. Болею телом и душою, лиша тебе моя печаль, в твоей семье не без урода, ну что ж урода, получай. Я сын папаши всех народов, я внучек деда Лукича, мой братец Серый Волк Тамбовский, а дядька Черномор, сестра Аленушка, медсестры и все кривые, как на подбор. О боже мой, какая скука, о боже, как нехорошо. Здесь всяк на всяко смотрит букой, базуку прячет за душой. Здесь не ножом из подворотни на Красной площади убьют. Уже не завтра, а сегодня. Осталось несколько минут. Уже петух на Красной башне 15-ку прокуковал. Уже палач седой и страшный орал в топор, перековал. Меня убьют, как иноверца, под крики публики убей. И вылетит из горла сердца помойный красный воробей. Эй ты, подобие цыпленка, лети отсюда далеко, туда, где хмурые подонки с руки не кормят мышьяком, туда, где скрученной железкой тебя на вылет не пробьют. Лети, как крик последний детский, лети, не то убьют. Пока меня раскусили, к чему испытывать судьбу, я по-английски красиво на тонких цыпочках уйду. Я ухожу, поднявши ворот, туда, где гаснут фонари, пока еще великий город лежит в развалинах перин, пока палач, воюясь храпом, припал к подушке блиндажу. Я тихо-тихо-тихо и сапой по огородам ухожу, так вот она, свобода злая по огородам и межам бежать, как сука, как борзая, куда глаза глядят бежать, ловя губами горький воздух гнилых картофельных полей во весь опор, пока не поздно бежать по родине моей. Спасибо, Господи Иисусе, что закончилось добром, за то, что в этом захолустье позволил мне скрипеть пером. Спасибо, большего не надо, я дальше сам уж как-нибудь. Перо, бумага и лампада мне дальше освещают путь. И на картофельном востоке под колокольный перезвон взлетят мои больные строки гурьбой картофельных ворон. И все к чертям перевернется под крик архангельской трубы, петух на башне поперхнется, дурак в гробу перевернется, палач от страху промахнется, себе пол пальца отрубив. Из тюрем грянут общим хором и арестанты, и конвой. Когда вернусь я в этот город, вернусь как царь, как герой. Вернутся сахарные горы, вернутся реки с киселем, и будет вечен этот город, и вечно царствие мое. Я вернулся в этот город, здесь дома как будто те же, только чуть пониже неба и мрачнее фонари. Я стою, поднявши ворот и промокший, словно леший, я жую горбушку хлеба, что мне нищий подарил.